хочу вам показать еще одну причину стука передней подвески на автомобиле Lada Vesta. Это так называемые стойки стабилизатора. И причина их стука вот в этом шарнирном соединении. То есть по мере износа шарнирное соединение разбивается и появляется стук. Именно вот на этих стойках. То есть вот это просто не должно быть. Это и есть причина стука. Еще одна причина стука передней подвески — это так называемый амортизатор, стойка. Вот эта стойка вообще мертвая. То есть она просто никуда не имеет свой ход. И была одной причиной стука. То есть вообще никуда не ходит. Просто мертвая. Ну вот, это еще одна причина стука передней подвески. Ну и, конечно, самый распространенный стук — это износ шаровой опоры. То есть это уже знакомо не только на автомобилях Vesta. То есть здесь тот же принцип: износ шарового механизма, и начинается стук и битье передней подвески. Ну вот это еще основные причины стука. Про подушку двигателя я уже говорил заранее и показывал ее износ. После замены всех этих вещей, если стук не пропадает, остается только стук рулевой рейки, либо рулевых наконечников. Но на данный момент не могу показать вам ее. Но это уже будет последняя причина стука.